Доброй ночи, дорогие друзья, и всем привет из Бишкека. Сейчас у нас 3 час ночи, ну и я вот немножко припозднился, решил записать видео для одного паренька из Австралии, который некоторое время назад написал нам на форум просьбой разработать бесконтактный ДПДЗ для автомобиля BMW E28 с автоматической коробкой передач. И прислал вот такое интересное фото. Давайте на него полюбуемся. Как вы видите, несколько такая нестандартная конструкция. Это заводская, реально заводская конструкция, которая реально устанавливается на этих машинах. Ну и я, соответственно, попросил его произвести электрические замеры, то есть замеры электрических сигналов и замеры геометрических, то есть размеров крепления его родного датчика. И оказалось, что этот датчик, который устанавливался на E28, он полностью по своему креплению идентичен вот такому вот нашему датчику для мотоциклов BMW бесконтактному, да? Поэтому нам осталось только переписать и подредактировать немножко прошивку. Таки результат у нас есть. Ввиду того, что у меня нет дроссельной заслонки от BMW E28, я буду показывать это все на примере дроссельной заслонки от мотоциклов BMW. Ну, нам интересно только в данном случае процесс сброса калибровки датчика, процесс настройки концевика, ну и как он крепится. Давайте начнем с распиновки датчика. Значит, датчик у нас имеет 5 контактов. Контакт 12 вольт. Это у нас контакт, на который подается питающее напряжение. Контакт земля. Это у нас, соответственно, минус. Земля сюда подключается. Контакт реф. На него подается напряжение 5 вольт. Ну, я не стал городить отдельный источник напряжения на 5 вольт. Я просто взял переменный резистор. И от питающего напряжения я через него сделал на этом контакте 5 вольт. И, соответственно, здесь я еще подсоединил 2 светодиода, один зеленого цвета, который у нас отображает, подано питание или нет, и второй красного цвета, который отображает замкнутое состояние концевика холостого хода. Вот. Как сбросить этот датчик и как его ввести в режим начальной калибровки? Для того, чтобы сбросить этот датчик и ввести его в режим калибровки, нам нужно прежде всего удалить датчик от магнита на расстоянии не менее 10 сантиметров. Удалили. Далее необходимо подать на него питание путем, ну, допустим, включения зажигания, подождать 2 секунды и выключить питание. Эту операцию мы повторяем 3 раза, после чего датчик будет готов к самокалибровке. Делаем. Подали питание. Ждем 2 секунды. Отключаем питание. Еще раз. 2 секунды. Отключаем. Подаем. 2 секунды ждем. Отключаем. Все. Теперь датчик у нас готов к автоматической калибровке своего положения. После того, как мы 3 раза подали и отключили питание, мы устанавливаем его на дроссельную заслонку. Установить его необходимо в центральное положение. Сейчас объясню для чего. Да, один болт прикрутили и второй. Датчик необходимо установить в центральное положение так, чтобы вручную мы потом могли путем его доворота настроить скорость переключения передач, да, автоматической трансмиссии, то есть как нам надо будет, чтобы они раньше там или позже переключались. Поэтому мы его калибруем в центральном положении, чтобы у нас был запас повернуть и сюда, и сюда. Устанавливаем центральное положение, да? Установили. Подаем питание. Датчик проводит автоматическую калибровку. У нас здесь оказывается маленькое напряжение. Окей, сейчас мы опорное поднимем до 5 вольт.
Ну окей, пусть будет вот примерно 5 вольт, да, опорная. Сколько он там откалибровался? 0,68. Ну, должен в 0,7 калиброваться, то есть 0,69 это примерно 0,7. Все, калибровка прошла. Значит, давайте мы посмотрим, насколько у нас там вольт изменяется напряжение при открытии дроссельной заслонки. Я плавно открываю ее. Здесь мне сейчас, вот я попытаюсь ее поднять, полностью открыть. Ну, здесь 4,63 вольта, но полностью она здесь, то уже диапазон ей не дает открыться, там рычаг мешает. Окей, и вернулись мы в наши 0,7 вольта. Как вы видели, концевик холостого хода сейчас у нас не срабатывает. Его необходимо также откалибровать. Для калибровки концевика холостого хода нам необходимо использовать щуп. Толщиной обычно используется, ну, по-моему, 0,5 или 0,8 миллиметра. Сейчас под рукой у меня этого щупа нету, время позднее, в гараж я уже не пойду. Вместо щупа я буду использовать вот такую модель из картонки. Значит, щуп нам необходимо поставить под упорный регулировочный болт дроссельной заслонки. То есть он обеспечит зазором, при котором должен срабатывать концевик. То есть как только этот зазор превышен, концевик разомкнулся. Как только он стал меньше, то есть дроссель прикрылся на уровень холостого хода, концевик должен замкнуться. И, соответственно, у нас загорится этот светодиод. Ну, это вот очень толстая, конечно, штука, но это модель. То есть мы вставляем сюда наш щуп. И для калибровки нам необходимо замкнуть на массу выход концевика. Второй. Замкнули. Вот видим, у нас здесь загорелся светодиод, потому что сейчас у нас вот перемычка проволочная замыкает на массу. На 5 секунд. Все, убираем. Концевик у нас откалибровался. Смотрим, что произойдет. Все, мы убрали щуп. Концевик замкнулся на массу. Как только зазор превысил здесь у нас уровень щупа, концевик у нас разомкнулся. Если вы неправильно откалибровали концевик и хотите его сбросить, его положение, но при этом не хотите сбить положение, именно калибровку потенциометра, для этого необходимо просто полностью открыть дроссельную заслонку, замкнуть перемычкой на массу выход концевика. Где тут у нас масса? Вот она. Ну, также на 5 секунд. Замкнули. Полностью отпустили дроссельную заслонку. И убрали перемычку. А, что-то не сработало. Наверное, вот так сейчас сделаем. Все, вот он сбросился. И все, можно снова будет. Ну, вот видите, концевик не работает. Можно снова произвести калибровку на необходимый вам зазор. Допустим. Хоп. Все, и концевик начинает работать. При этом калибровка потенциометра выхода номер 1, она не сбилась. В принципе, такой же сенсор можно сделать и для автомобилей с механической коробкой передач. Там 2 концевика, то есть в принципе можно концевик полностью открытого дросселя также симулировать. Ну вот, собственно, и все. Если есть какие-либо вопросы или пожелания, пишите в комментарии, пишите на наш форум. Ну и подписывайтесь, ставьте лайки. Всем удачи и пока-пока. До скорых встреч.